Здравствуйте, мои дорогие любимые подписчики и те, кто, быть может, совершенно случайно заглянул на канал Таро Эспирасьоне. Куда меня заведет судьба? Вот давайте узнаем, куда нас с вами заведет судьба. Что случится или что прояснится, как дальше сложится ваша жизнь, какие подсказки нам дадут карты. Жизнь не бывает полностью предсказуема, и мы с вами проживаем в эпоху перемен. И правда, сейчас тот период, когда, наверное, тысячи неопределенностей есть у каждого из нас, у каждого в своей области. И вначале мы выполним сигнификацию, чтобы вы могли определить, насколько этот расклад может откликаться в вашей душе или перекликаться с событиями в вашей жизни, насколько это подходит вам. И у нас сегодня будет колода, которая, ну, по своим значениям очень напоминает значение герметической колоды Таро. Для меня это тоже важно, потому что несколько иная идет трактовка. Куда же вас, куда же нас заведет судьба, что нас ожидает? Вы можете загадать, конечно, свой срок личный, но давайте оттолкнемся от реальности. Всегда говорю, будем реалистами. Любой расклад или прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас. Как подсказку может дать. Я бы сказала, когда мы смотрим общие расклады, каждый из нас думает о своем, прокручивает в уме свою ситуацию или то, что происходит в реальной жизни сейчас, и от того, как мы сумеем переложить на метафору карт. Но от этого зависит, какие подсказки мы получим. Вот посмотрите, десятка жезлов, так она и называется, гнет. Гнет или усталость, или тяжесть, когда все надоело, когда уже буквально согнуло. Может быть, под какими-то обстоятельствами, или когда долгое время вы не можете что-то изменить. Возможно, это у кого-то по отношениям, личная жизнь проигрывается, когда, ну, тянется история, а разрешение все никак не предвидится. У кого-то по работе, когда много приходится работать, буквально вкалывать. И тоже, работы много, а вот как-то финансовая ситуация, может быть, и не меняется. И есть и такое значение, когда до чертика все надоело, хочется бросить. И, может быть, вы просто выдерживаете какое-то физическое напряжение, может быть, и эмоциональное напряжение уже из последних сил. Десятка жезлов нам всегда говорит, что да, что-то преодолеть ты все же можешь, даже если тебе сейчас тяжело. Но правда, вот не случайно карта перевернулась. Видимо, на этот расклад пришли те, кому сейчас совсем непросто. И как бы света в конце тоннеля пока не видно. Ну, говорят, вот в шутку, правда, но тем не менее, не перепутать этот свет с фонарем в тупике. Вот, наверное, и вы где-то сейчас думаете, это свет в конце тоннеля или это просто финиш какой-то. Или даже хочется где-то, чтобы какая-либо история быстрее завершилась или прояснилась, потому что, как прежде, уже нет ни сил, ни душевных, может быть, ни физических, но, и, что немаловажно по этой карте, уже нет желания. Нет желания что-то продолжать. Ну, давайте мы с вами посмотрим, раз уж карта переворачивается, торопится. Итак, кто же вы? Пусть нам карты расскажут сигнификацию. Ну вот смотрите, какой бы ни был гнет, но с одной стороны, да, нам уже хочется, чтобы были перемены, но тройка жезлов – это у нас еще и карта будущего. И здесь признанная сила. Это действительно не случайно десятка жезлов. Ваша сила, она должна быть сейчас применена, ну, как бы точечно или очень пунктуально, я бы сказала. Не должно быть, может быть, от усталости даже, какой-то многозадачности. Может быть, когда силы на исходе, мои дорогие, для вас нужно очень правильно расставить приоритеты, чем вы будете заниматься, какие отношения вы будете продолжать, какую работу вы будете продолжать, или во что вы будете или готовы вкладываться. Я имею в виду не обязательно деньги, но наша энергия, наше время, в конце концов, наши ресурсы. Здесь тоже нужно постоянно
анализировать, как приложенное время или проработанное время, или затраченное время, или какие-то ваши усилия, пусть по отношениям, как это откликается или какой есть взаимообмен. Потому что если взаимообмена нет, либо нужно проанализировать почему, либо делать выводы и идти дальше. Вот правда, раз уже будущее практически на пороге, значит и время подводить итоги. И десятка жезлов не случайно переворачивается. Вот какая-то перезагрузка у вас сейчас происходит. Может быть, поэтому вам особенно и тяжело. Но ваши ресурсы, они еще в большом эквиваленте. Но, видимо, нельзя их растратить впустую. Нельзя растратить впустую, потому что явно по пятерке пентаклей это у нас был какой-то проигрыш. По пятерке кубков, извините. И хоть и называется это утрата удовольствия вот именно в этой колоде, но тем не менее это, знаете, какая-то дезорганизация проходит. Это когда ничто не вдохновляет. Может быть, и отношения, которые длительное время длились, они уже не вдохновляют. Какая-то история, она тоже совершенно не радует. Вот правда, по этой карте проходит апатия и усталость, когда я ничего не хочу. Вы можете такую фразу себе говорить. Или вы можете говорить, я хочу, чтобы меня все оставили в покое. Ну, поэтому вот эта перерокировка, может быть, остановка. Не ненадолго, мои дорогие, нет. Но как минимум привести мысли в порядок для того, чтобы вот эта апатия, ну или вот эти эмоции, они как им дать возможность схлынуть. Есть такое значение, пусть не в этой колоде, выплакать горе. Может быть, буквально дать волю чувствам, эмоциям нахлынуть на вас. И даже если мы даем себе право всплакнуть так вот наедине, поверьте, на душе будет легче, потому что для вас сейчас любой способ, который вам лично помогает, это будет вам во благо. Перезагрузка, опять же, идет. В каком плане? Не может быть что-то продолжено. Не может быть продолжено из нуля в рогожечку, как отношения. Кубки – это чаще какая-то история, которая основана на чувствах. Или то, что мы пропустили через нашу душу и через наше сердце. Пусть это у кого-то даже работа, но это значит зря потраченное время. Или когда вы с надеждой, может быть, на то, что ваши заслуги будут как-то оценены правильно, по достоинству, какое-то время трудились, к примеру, да, а бонусы получает кто-то другой. Ведь не обязательно тут будет и личная жизнь. Но вот это глубокое разочарование. И тем не менее, пятерка – это всегда недостаток. И недостаток эмоций положительных вы тоже сейчас ощущаете. И, может быть, у себя спрашиваете, интересно, а где мне их взять, эти самые положительные эмоции? Давайте посмотрим. Знаете, всегда по аркану колесница – это перемены. Ну, говорят, ночь наиболее темна перед самым рассветом. Вот что-то подобное у вас в вашей жизни происходит. Тут действительно что-то будет и проясняться, и будет меняться. Судьбоносные перемены сами по себе идут по этой карте, и это может означать и буквально какую-то поездку, которую вы планируете, или, может быть, вы планируете возвращение куда-то. Можете вы запланировать и далекий переезд, или это перемены в нашей жизни. Где-то это ощущение перемен может проигрываться. Это, знаете, как вы чувствуете. Может быть, поэтому вы еще и сохраняете в себе эти силы, потому как прошлое вы чувствуете, оно пытается оттолкнуться от вас, потому что не может быть уже продолжено. Или вы сами понимаете, что вы в любой момент можете что-то прекратить, закончить, завершить. И если бы, к примеру, вам сказали, что у вас будет подобное настроение еще месяца 3 тому назад или полгода, вы бы сказали, да ну это какая-то ерунда. Видимо, за последнее время что-то настолько резко поменялось или пришли какие-то события, может быть, известия, информация. Может быть, это было связано с решением конкретного человека. И вы понимаете, ну вот так дальше продолжаться не может, иначе я себя разрушаю. И поэтому вы уже готовы, по сути дела, к этим переменам. Всегда по аркану колесница мы закрываем в прошлое дверь и встречаем все новое, что приходит на наш порог.
Ну, то есть любой драйв, только не болото. Что же еще? Король кубков, у кого-то личная жизнь, правда, но как разрушение иллюзий. Или, может быть, есть и продолжаются отношения даже так, да, но и тем не менее нет уверенности, может быть, в человеке. Или человек вот меняется, и какая-то личная история, тут нам по одной карте просто говорят, что явно она присутствует, или через взаимоотношения, может быть, это и прежняя какая-то история. Есть еще в виде воспоминаний, но в то же время есть и перемены. Даже пусть это личной жизнью, ну, или жизни касается, но что-то не может быть продолжено как прежде. Либо эти отношения должны перейти на новый уровень, или меня смотрят люди из разных стран, если отношения утрачены по разным причинам, или человек, который не придет, пусть он вам очень дорог, но вы понимаете, жизненный этап определенный завершился, и нет смысла мне себя где-то тешить иллюзиями. Есть какая-то реальность, пусть она тяжелая, или где-то через апатию, через расставание, расстояние, разрушение, и тем не менее, все равно идти вперед придется. Может быть, строить новую историю, а может быть, и эту еще продолжить. У кого-то так проиграется. И вы сейчас словно на выборе. Выбор есть определенно. Вот посмотрите, король мечей и король кубков. Здесь может для кого-то проигрываться как конкретно история личных отношений, когда прежние были партнерские отношения и на сегодняшний момент. Или история с тем человеком, который очень изменился. И, может быть, для вас как прозрение вот происходит в этот период, и вы думаете, да, сколько ж у меня иллюзий было прежде, а вот теперь все встает по своим местам. Вы теперь начинаете что-то считать, анализировать. Может быть, вы теперь словно в копилку вот этих разочарований складываете какие-то обманы, или вот так рационально, насколько это возможно, математически, да, сколько меня обманул человек, к примеру, я такое могу предположить, или сколько раз меня поставил в какую-то неудобную ситуацию, положение, насколько я готов или готова продолжать, здесь может проигрываться по-разному, неважно, кто меня смотрит, мужчины или девушки, женщины. Есть все-таки та составляющая, когда человек мог быть или казаться заботливым, любящим, хотел транслировать такое, а на деле получилось как-то иначе. Он остался равнодушным к вашим проблемам или к тому, что вас больно ранит, может быть, именно вашу душу, или остался равнодушным к вашим переживаниям. Но какая-то непростая история. С одной стороны, король кубков, есть вроде бы и чувства, а с другой стороны, есть какая-то жесткая реальность и рационализм. Или вы столкнулись с человеком, которого вы прежде оценивали именно через взаимодействие такое более душевное или личную историю, а теперь вы понимаете, что вы столкнулись вообще с каким-то прагматиком, а вы сами несколько иной человек. Вас без этой душевности, без взаимодействия, потому что рационализм это, конечно, прекрасно. И факты, и если мы говорим финансы, денежная составляющая, это тоже все важно. Но, наверное, в самые сложные периоды жизни от чего мы можем оттолкнуться? От доброты, от душевности. Это правда. И если за нас человек не способен порадоваться искренне, то вряд ли он нам придет в сложную минуту на помощь тоже. Вот с какими-то метаморфозами по части конкретного человека. Хотя, может быть, и событий, но больше я тут вижу, нам про личную жизнь говорят. Э, и несмотря на то, что первая карта у нас жезлы, дела, работа, бизнес или деньги, все же больше жезлы, это вот именно такая энергетика. Кто-то может выбирать себя, потому что личная жизнь, ну, как-то не складывается. Или вы устали от разочарований. Давайте посмотрим, что же нам еще скажут. Достанем еще одну карту. Может быть, и много людей, много персонажей в вашей жизни. Но нет, все равно перезагрузка, потому что нулевой аркан — это вы идете вперед. Все равно уже
какая-то внутренняя переоценка ценностей у вас, безусловно, произошла. Почему? А потому что не хочется себе добавлять разочарований. Давайте несколько поясним, тем не менее, наш расклад, что же такое для вас тройка будущего, чтобы понимать, и вы могли понимать, насколько откликнется этот расклад для вас. Королева Пентаклей– это та, которая умеет из ничего создать благополучие, та, которая сказку или идею свою умеет притворить в мечту и сделать былью. Это тот человек, который сам на себя рассчитывает, тот, который умеет заработать деньги, тот, который умеет правильно распределить ресурсы. И вы знаете, как бы вам сейчас не было тяжело, а тем не менее, у вас очень выигрышная позиция, потому что вас практически, мои дорогие, невозможно разрушить. Вы, ну, как по умолчанию всегда верите и понимаете, что, ну, как бы жизнь не ставила на колени, но я всегда поднимаюсь. Конечно, меня больше смотрят девушки, женщины, и королева Пентакли– это заботливая мама или любящая женщина, или та, которая, ну, где-то и удачливый бизнесмен тоже, та, которая умеет правильно распорядиться этими ресурсами. Она умеет где-то себя так вот зажать, да, будем говорить, и если это необходимо в плане финансов, потому что она понимает, есть еще и перспективы, правильно оценивает реальность. Поэтому вы, мои дорогие, кто сейчас смотрит, как бы вам не было тяжело, вы понимаете, что ваш внутренний ресурс, он присутствует. Поэтому внутренние ощущения никуда не денешь. Но если их отбросить или какие-то эмоции, вы очень прочно стоите на земле. Давайте посмотрим, что же еще, что нам о вас расскажут карты. Ну вот правда, вот эти разочарования, именно потому что была какая-то вера. Долгое время аркан повешенный, может быть, и вы соглашались на какие-либо отношения, может быть, вы кому-то помогали. Поэтому аркану мы словно сами превращаемся в жертву, соглашаясь на какие-то условия или чьи-то условия. И вот, кстати, может проиграться вот эти две карты, два короля. Не обязательно это будет король. Это могут быть, допустим, если меня смотрят мужчины, это просто, ну, вот такая разная энергетика может быть у вашей женщины. И если, правда, проигрывается личная ситуация. И, может быть, я допускаю и рабочая какая-то ситуация тоже может быть, или взаимодействие с ключевым партнером, когда вы представляли человеком в одном каком-то свете, а потом он перед вами открыл совершенно иные качества души. И такое тоже может быть. Но чаще с учетом все же того, что я говорила, и что меня смотрят девочки и женщины, аркан повешенный, элемент жертвенности больше присутствует или соответствует женской природе, потому что мы, женщины, часто себя отодвигаем на второй план. Мы понимаем, что есть дети, есть семья, есть партнерские отношения, мы можем прощать нашим партнерам или долгое время кого-то стараться поддерживать, а себя все время в тени отодвигая. Это все проигрывается по аркану повешенный. В конечном итоге мы не замечаем, как мы оказываемся в каких-то качелеобразных отношениях, или мы оказываемся в какой-то совершенно невыигрышной позиции, потому что у кого-то эго развивается до непомерных размеров уже, и мы понимаем, что совершили ошибку, нам нужно было действовать как-то иначе, но мы по доброте душевной, мы сделали все наоборот. И вот теперь мы подводим эти итоги. И не хочется никому ничего доказывать. Основная задача– избавиться от собственного негатива, от собственных тяжестей, как эмоциональных, душевных, от собственных разочарований, потому что они уже теперь буквально разочарования, они нас держат как в заложниках, и нам из этого тупика только выходить. Мы не можем дальше в нем оставаться. К чему же все идет, мне очень интересно. Вверху у нас карта колесница. Ну, вот какой-то баланс у вас точно присутствует. Карта называется «Владение», двойка жезлов, а тем не менее, это мы словно ходим от одного жезла к другому. Это топтание на месте или какая-то пауза. Вы хотите, чтобы она была завершена. Было больше определенности, не было двойственности.
Вам точно, мои дорогие, кто смотрит мой сегодняшний расклад, попросту что-то очень надоело. Карта император, правда. Кто-то думал, что вот личная жизнь у кого-то будет проигрываться. Может, это была история отношений, когда были даны обещания, и, может быть, отношения шли к тому, что должны быть оформлены, или вот эти обещания должны быть исполнены с точкой или доведены до какого-то логического разрешения, потому что император все-таки присутствовал. Но император, если прежде был в таких более добрых эмоциях или вы так себе представляли, то, скорее всего, теперь вы понимаете, что да нет, есть два мнения, мое и неправильное. Скорее всего, этот император может теперь рассуждать именно так. И вы где-то от этого тоже уже устали. Давайте посмотрим, что же нам король мечей. Правда, какая-то ситуация, люди не меняются. Вот конкретно, обратите внимание. И по двойке пентаклей, да, это, с одной стороны, вы могли столкнуться с жадностью конкретного человека и одновременно манипуляциями. И, может быть, то, что вы прежде, хоть и называется это гармоничная перемена, но не совсем по двойке пентаклей можно говорить о гармонии. Может быть, это вы долгое время сохраняли эти отношения, потому что вы на эту перемену рассчитывали. И, скорее всего, тут это не произошло. Взамен вот этой гармонии пришел холод, непонимание или какая-то история, или ваши, мои дорогие, уступки, какое-то согласие ваше конкретно, когда вы себя поставили на второе место, а какого-то человека на первое. И это для вас сыграло определенный минус, потому что теперь уже и вами как будто не дорожат, или не хотят замечать, или та проблема, которая сейчас, допустим, стоит в вашей жизни, она абсолютно не интересует того человека, в ком вы вчера видели поддержку. Может быть и так. Кто-то столкнулся с глухой, знаете, стеной равнодушия. Но равнодушие это еще и опаснее, чем нам кто-то говорит нет или эмоционально даже с нами спорит. От равнодушных людей никогда не знаешь, что ожидать. И что же в конечном итоге? Рыцарь жезлов. Очень символично, если нулевой аркан. Это всегда уже как на пороге перемен мы стоим. Это всегда обновление нашей жизни. А по рыцарю жезлов это уже полный вперед. И быть готовому или готовой к неожиданностям. Вот давайте мы теперь посмотрим. Все, что нам сказали карты, основные два момента. Это то, что вы все-таки ресурсны, какие бы ни были эмоции у вас сейчас, как бы они вас не переполняли. Основная задача выйти из подвешенного состояния и насколько хватает сил вложиться в самого себя или в саму себя для того, чтобы жизнь начала меняться в лучшую сторону. Вот, правда, такие перемены. Вы сами меняете жизнь. Давайте узнаем, что же прояснится в ближайшее время. Действительно прояснится, получите какую-то либо новость, либо ясность наступает. Это еще и карта трансформации, и это карта в этой колоде стремительности. Мы чего-то не можем отложить на потом. Нам придется быстро реагировать. У вас на кону, по части, опять же, посмотрите, у нас жезлов начался, точнее, наш расклад. Поэтому то, что касается вашего реального воплощения, ваших ресурсов, вашего личного дела, вашего хобби, вашего творчества, вашей работы или какого-то обучения, откуда к вам приходят деньги, это или ваше благополучие. Здесь идут перемены, но это то, когда от нас требуется совершенно не шаблонные действия, а то, к чему мы не привыкли. И действовать нужно быстро. Может быть, карта где-то подсказывает, наблюдай, что происходит вокруг тебя. Держи руку на пульсе, будь в курсе всех новостей и событий, как в эпицентре событий или новостной информации, но никак не каких-то турбулентных событий. Я надеюсь, меня все правильно понимают. То для вас
Понимаете, нужно анализировать информационный какой-то поток и правильно соизмерять, можно чему-то доверять или нет. Тут, скорее всего, у кого-то проиграется, как быстрая поездка куда-то, или когда вы надумаете переезд, или когда вы вообще какие-то трансформационные именно от вас, от вашего желания, или того, как сложилась обстановка вокруг и какие решения вы примете. Вот здесь что-то молниеносное, стремительное может быть. Может это быть как и побуждающий какой-то момент, а для кого-то это будет необходимость, потому что требует того, ну, денежная история или какая-то ваша финансовая заинтересованность. В финансах, по работе будут изменения, и поэтому держите руку на пульсе. Вот здесь точно нельзя что-то прошляпить. Тут совсем не до эмоций. Давайте посмотрим. Вот этот второй ряд карт. Ну, вы подводите итоги. Все, вам тут действительно не до этого. Десятка мечей. Мы просто закрываем в прошлую дверь. Все, крах. Да, это карта, когда мы признаем собственные ошибки. Либо мы шли не туда, либо были не с теми, либо продолжали вкладываться, но совсем не в том направлении, куда это следовало. Мы подводим итог. Но это тот итог, этот, который с точкой, понимаете? Вот говорят, расставить все точки над «и». Ну вот если мы эти точки над «и» расставляем, это мы как демаркационную линию и проводим. Ему пусть это была какая-то история у кого-то по работе, у кого-то по личной жизни, как уравнение с одними неизвестными. Но теперь уже даже вас не интересуют эти неизвестные. Если прежде вы могли что-то анализировать, ожидать или как-то подстраивались, например, какое-то время терпеливо ждали, одумается человек или, может быть, руководитель на работе одумается, да, и прозреет, поймет, что вы ценный сотрудник. У кого-то так тоже может проиграться. А теперь вы понимаете, да, о чем тут? Тут самое главное, себя сберегаю. И поэтому это карта реальности. Как бы не было тяжело. Да, мы понимаем, что это в прошлом на самом деле был этот крах, когда мы на что-то согласились, а теперь мы прозрели и поставили в этом точку. И идем вперед. С чем это будет связано? Что же у вас прояснится? Много карт перевернулось. Ну ладно, давайте посмотрим, тем не менее, что же у вас тут. Ого, ну туда. Карта башни, правда, разрушение. С одной стороны, будьте внимательны, тут действительно может прийти информация, когда меняются законы. Башня иногда символизирует не только законы, а как нашу систему или систему иерархии. И поэтому, как и в законах могут быть изменения, это могут быть переменные, которые где-то связаны, ну, даже с непреодолимыми событиями или то, что мы называем внешние обстоятельства. Но прежняя карта или прежде карта башни, она прорисована была как тюрьма. Старая тюрьма, которая нас удерживает в этих застенках, и теперь она рушится от удара молнии, и мы уже как бы свободны. Но если мы долгое время сидели словно в заперти, нам ведь очень сложно сориентироваться. И мы чувствуем некоторую невесомость, вот как люди падают, как будто из этой башни. Невесомость. Еще непонятно, куда лечу, или есть у меня уже эта опора, или вообще что будет дальше. А первый аркан у нас здесь с вами выпадает колесница, поэтому перемены уже запущены. Мы что-то не можем, как колесо истории, изменить. Поэтому куда нас заведет судьба? Вот куда-то заведет. Тут действительно вы на пороге судьбоносных перемен, которые будут и отчасти от вашего решения зависеть, но именно это решение, потому что вы не хотите продолжать, но еще и к этому дополняются внешние события. Тут идет взаимосвязь. Но для вас, мои дорогие, это открывает совершенно новые возможности. И у нас выпадает, как и туз кубков. Посмотрите, какие замечательные карты. Туз кубков. И это девятка кубков. Это карта материального счастья, и так оно и прописано. Я называю карта эгоиста. Девятка кубков. Это тот человек, который самодостаточный. У кого-то может быть из вас такой очень резкий прорыв по части финансов именно, и вас это будет радовать. И, может быть, знаете,
не остановиться на каких-то ближайших достижениях, потому что добрые события будут. Именно в плане финансов, я так вижу. Значит, что-то вы сделали правильно, с чем-то вы сориентировались, может быть, грамотно. И поэтому вот эта радость, как поддержка высших сил, ну, не совсем это еще и от ваших приложенных усилий зависит. Но, тем не менее, вы чем-то останетесь довольны. Может быть, кстати, вот если это проигрывается в отношениях, то вот те отношения с человеком, да, который как-то себя не очень правильно повел или не очень красиво себя повел, здесь человек может одуматься. И через какое-то время, может быть, и короткий срок, начнет к вам какие-то эмоции изъявлять или транслировать. А тогда нам будут карты говорить, может быть, есть взаимосвязь, потому что он видит в вас ресурсного человека. Может быть, вы конкретного человека как наполняли энергией, мои дорогие, вдохновляли. Это очень важно. Мы часто даже не задумываемся, кого мы там можем вдохновлять. Или вдохновение само по себе его ведь не переложишь на какую-то реальную плоскость. И, по сути, многие думают, а это ничего не стоит. Однако это стоит душевных сил, это доброго отношения стоит. Как я говорила в самом начале, это едва ли не самое важное. Часто люди этого как раз и не ценят. А ценить начинают, когда теряют. И вот это хладнокровие какое-то ваше, или вы можете подвести итоги. Это как раз заставит человека пересмотреть свое отношение к вам, но не потому, что он как переоценку ценностей в себе делает. Скорее всего, он не хочет терять вас в виде такого ресурсного человека. И тогда карта будет говорить, что ты не замечтайся, потому что это может быть какая-то иллюзия. Ну, раз так выпали карты, не хотела открывать, потому что не одна, но они выпали именно 4. И будем считать, что у нас этот ряд как бы закончен. То есть, если мы говорим, что прояснится, вы в чем-то ставите точку, вы выбираете словно себя, и какие-то решения принимаете. Но тут еще и внешняя обстановка действует. И, видимо, если есть действительно контакты с конкретным человеком, как-то это проигрывается, то и человек понимает, что в виде вас он может потерять какие-то свои перспективы или какой-то свой интерес или заинтересованность. Не замечтайтесь. Сегодня интерес есть, а завтра его нет. Хорошо. Давайте узнаем, что же тогда случится дальше, что будет дальше именно для вас. Рыцарь Пентаклей. Ну, как новое направление, то, которое будет для вас важным на долгий период времени. И знаете, пусть восьмерка нам говорит стремительность, да, но это, видимо, в принятии каких-то решений. А дальше нам говорят, будь внимательным к деталям, потому что тебе придется отстраивать как жизнь заново. И это не имеется в виду, что на пустом месте, а это с учетом тех перемен или событий, которые буквально могут ворваться в вашу жизнь. Пусть это будет информация. Поэтому у кого-то продолжается именно финансовая тема, как мы с вами говорили, первый ряд. Вы решаете что-то по финансам, и здесь нельзя попасть в просак. Помните, рыцарь Пентакли– это тот, который понимает, что добрые дела наспех не делаются, и я должен себя защищать, поэтому и к деталям он внимателен, он не хочет ничего упустить, и поэтому некоторая скрупулезность, несмотря на стремительность, она должна присутствовать в вашей жизни, по крайней мере, по части финансов. Что же случится дальше? Но вот на смену вот этим всем разрушениям, разочарованиям приходят новые возможности. Туз Пентаклей– это всегда как зернышко последующих перемен, или когда мы зернышко можем взрастить денежное дерево. Опять же, финансовая тема у вас продолжается. Кто-то переключится полностью на свои достижения, потому что, знаете, вы как могли словно блуждать в потемках, надеясь на какого-то человека, или у кого-то эта перезагрузка происходит именно потому, что вы пытались двигаться в двух направлениях. Успевать где-то и в личной жизни, и себя, свои желания оставлять на потом. Или, может быть, это было ваше личное дело, личное.
творчество, у кого-то, может быть, и вопросы здоровья, потому что вы могли, допустим, кому-то помогать, помогать детям, может быть, даже и так. И теперь, когда даже взрослым детям, например, я не беру во внимание маленьких детей, тут наши обязанности скорее присутствуют, и по-другому это никак не может быть расценено. Но мы по доброте душевной, да и по привычке часто помогаем взрослым детям и сталкиваемся с разным отношением. Я даже оцениваю на том, что какие мне комментарии пишете. Иногда мне пишут подробные письма на почту. Я благодарна за ваши вот такие искренние рассказы о вашей жизни, о вашей судьбе. Я понимаю, как откликаются мои расклады. Так вот, у кого-то такая перезагрузка. И это тоже надо принять во внимание. Если дети взрослые, ну, наверное, период становления должен проходить и для них. Я знаю, что меня смотрит разный возраст, поэтому вам выбрать себя. Понимаете, неважно, сколько вам лет, какова бы ни была ваша личная история, но вот в данный период времени финансы, деньги или какой-то материализм, вот это основа основ, что вас будет делать и защищенным, или чувствовать вы можете себя более защищенным. Ну, а для кого-то ведь это еще может означать, как нам сказали, куда-то поездку или переезд, и это совершенно необходимо. Я могу допустить, у кого-то проиграется даже так, когда вы хотите разъехаться, может быть, со своими детьми, взрослыми, да, и жить отдельно. Или у кого-то нужно разъехаться с прежним супругом или супругой, потому что, ну, невозможно жить вдвоем. И это уже превысило какую-то планку терпения. Вот такое тоже может проиграться. Так вот, если мы говорим, что уже случится, вы на что-то, как только решитесь, и постепенно вы найдете шаг за шагом и вот этот, как туз пентаклей, возможности. Потому что по тузу пентаклей не случайно на руке нам как будто преподносят пентакль и говорят: возьми эту возможность. Но это совсем не то, что мы ждем. Так что уже случится? Будьте все равно какой-то период осторожны. Во-первых, сохранять самих себя от иллюзий. Раз. Слушать, конечно, интуицию прекрасно, но и не поддаваться, знаете, вокруг вас будут происходить, как и начинается с перемен, потом башня, да, мы сказали, как система меняется, может быть, и правила какие-то рушатся. Нам еще предстоит отстроить по-новому нашу жизнь. И аркан Луна– это тысяча неопределенностей, поэтому собой не рисковать. Не оказаться в толпе, такое тоже может быть. Мы можем словно оступиться, понимаете, Луна и башня. Берегите себя буквально, берегите свое здоровье. Ну, где-то будьте осознанными, если вы идете куда-то или перемещаетесь. Опять же, меня смотрят в разном возрасте. Так вы смотрите, куда вы ступаете. То есть буквально, чтобы не оступиться. Потому что осознанность– это, хоть и мы говорим часто, быть в моменте здесь и сейчас, но это мы на автоматизме. В одно ухо влетело, в другое вылетело. А ведь по факту вот это, ну, какой-то привычный шаблон. Он не должен нас завести в тупик или не должен нам помешать, потому что обстановка пока еще продолжит быть такой темноватой, неопределенной. Ориентиры есть, конкретики нет. И вот в этой ситуации без конкретики вам нужно продолжить движение. Может быть, поэтому нам говорит рыцарь Пентаклей, будь внимателен к деталям. Идем дальше. Что же случится? Реальная работа. Но тут будет зависеть, это карта будущего. Кто-то из вас переведет отношения на новый уровень, и здесь по-разному. Может быть, это, ну, не говорит нам эта карта, что мы разрушаем какие-то отношения. Мы как контакты можем сохранять, мы никому ничего не доказываем. Мы сдаем экзамен. Тройка Пентаклей– это всегда сдача экзамена. Здесь вы можете начать что-то изучать, и переключиться как на новую какую-то область ваших достижений, или вы поймете, что вам не хватает знаний. Может быть, по части финансов. Кто-то из вас может заинтересоваться новыми технологиями. И опять же, неважно, сколько вам лет. Э, Учиться никогда не вредно. И мы ожидаем, что у нас в ближайшее время
Благодаря новым технологиям могут появиться, к примеру, как электронные деньги, ну, как бы система взаиморасчетов. Мы на сегодняшний день знаем криптовалюту, но маловероятно, что мы все хорошо в этом разбираемся. Да, конечно, кто-то понимает великолепно и пользуется, но отнюдь не подавляющее большинство. Вы можете признать, что, елки-палки, вот пока я тут был в каком-то либо заточении, либо в какой-то паузе или в пустых надеждах, может быть, даже так, а мир-то вокруг изменился, и вот это озарение вам дает, знаете, как фору, желание быстрее идти в ногу со временем. И поэтому для кого-то это может быть как и изучение языков или новых технологий, может быть, у кого-то изучение компьютера. Опять же, все зависит от возраста, от ваших предпочтений. И вы знаете, вы здесь будете хитрить, мои дорогие, с учетом предыдущих карт. Потому что, во-первых, вас что-то, какая-то история, которая прежде вас, может быть, цепляла, вот, да, как по королю кубков, была душевно близка, то теперь вы будете очень рациональны. Вы будете подходить с точки зрения вашего интереса. Есть у меня интерес это продолжать или нет? И поэтому тут каждый из вас будет решать по-своему. Если вы захотите или будете иметь интерес с каким-то человеком продолжать, значит, вы обозначите для себя как рамки, да, или фарватер, в каком направлении или на какой глубине эти отношения могут быть продолжены. И ни больше, ни меньше. Здесь четкость ваших суждений, когда вы не хотите вкладываться в пустоту. Тройка пентаклей, вы все равно идете вперед. Это тоже любая тройка, это будущее. Давайте, что же еще случится? Вы надеетесь сами на себя. И если мы говорим о вас как о ресурсном человеке, например, да, и кто-то понимает, что теряет вот такого ресурсного человека, то вы выбираете себя. По аркану отшельник мы всегда идем в одиночку. Но тогда мы не потратим время впустую, надеемся сами на себя. И даже если нам, ну, предстоит еще какие-то преодолеть сложности, мы тогда преодолеваем их проще, опять же, потому что мы ни на кого не надеемся. А если мы ни на кого не надеемся, значит, нас никто и не подставляет, или нам никто не создает каких-то ненужных барьеров в виде пустых надежд. Что же случится? Какой-то период, правда, в одиночку. Но вы знаете, такая вот осознанность, продуманность, рационализм совершенно необходим. И это вы словно меняетесь, может быть, с конкретным человеком, энергиями. Это вы уже будете как рыцарь мечей. Вы будете очень холодны в суждениях. И если прежде вы еще готовы были совсем недавно одеть где-то розовые очки или кто-то из людей был уверен, что вас всегда можно уговорить или всегда можно как-то подстроить под свое удобство. Так вот этого не получается. Это вы, как рыцарь мечей. Есть одна истина, есть одна правда. И она, как истина, мне дороже всего. Я не хочу иллюзий. Вот теперь давайте спросим, куда же вас ведет судьба или заведет судьба? Как дальше будет складываться ваша жизнь? Не совсем простую историю, кстати, показывают все эти карты. Такая перезагрузка, ее еще надо действительно оставить эти силы, которые есть, и очень правильно их распределить. Куда же вас заведет судьба? Что следует? Какое продолжение следует? Очень символично, мои дорогие. Поэтому все то, что мы с вами уже разложили, карта победы. И первый ряд, да, значит, вот этот какой-то непростой путь самодостаточного человека необходимо пройти, чтобы эта победа состоялась. Да, пусть она не такая простая, но она определенно будет. А еще нам карта говорит, тебе придется эту победу удерживать. И значит, эти энергии, которые у вас
Ну, может быть, вас как судьба или Вселенная столкнула с какими-то препятствиями, с разочарованиями, с предательством, мои дорогие, или когда вы разуверились окончательно в некоторых людях. Но это было совершенно необходимо пройти, потому что в последующем эти энергии нужно сохранять. Иначе, если вы соскользнете в эмоциональность, то вы не сможете удержать вот эту победу, а сама победа того требует. Давайте посмотрим, куда же вас еще заведет судьба. Вы подводите итоги к последующим. И знаете, 13-й аркан– это трансформация. Ну и после победы у нас всегда идет трансформация, потому что мы более ресурсны. Поэтому, знаете, если еще в прежний какой-то путь, тысячи неопределенностей, или мы не знали, как действовать, или где-то в глубине души у нас еще надежды могут оставаться, а вот теперь все расставляется по местам. И то, что прежде у вас вызывало разочарование, вот это окончательно вас, ну, как оставляет. Нет разрушительных эмоций, нет никакой подвешенной ситуации, нет того, как, знаете, по десятке мечей, это словно нас пригвоздили буквально к земле, и мы не можем подняться. Закрываем мы окончательно в прошлую дверь. И вот это все завершается буквально на окончание того, что вас долгое время приводило как к разочарованиям или к тому, что вы вынуждены были бездействовать какое-то время или жить в чьих-то обещаниях или в собственных пустых надеждах. Потому что следом за победой следует перезагрузка. К чему все идет, куда вас судьба ведет. Императрица, вот куда вас ведет судьба. И, мои дорогие девочки, это личная жизнь, это вопросы статуса. Если меня смотрят мужчины, какая-то важная женщина может появиться в вашей жизни. Причем, если действительно у кого-то перекликается, пусть выпали короли, но и мы с вами говорили, что это просто олицетворение энергии человека. И пусть этот человек была женщина, то императрица– это уже статус другой. Поэтому будет меняться не только победа, дела, работа, бизнес, достижения и деньги, а вот именно какая-то трансформация с разочарованиями у вас должна закончиться. Или у нас пятерка кубков через чувства, да, то, что мы говорили, через эмоции, через предательство, может быть, даже, да, вы столкнулись. И вот этот финиш. И вот следом за ним, когда вы подведете итог, тогда и личная жизнь у вас будет меняться. Куда же вас еще заведет судьба? Ну, наверное, вы знаете, финансы остаются на повестке последующих месяцев, по крайней мере, да, и, ну, вот мы смотрим расклад, и на долгий период времени. Вот кто смотрит сейчас, я бы сказала, мой расклад, мне даже сложно сказать, может быть, на 5 лет даже. Вам нужно быть в таких энергиях, когда придется контролировать как и свою победу, так и свои финансы. Вы знаете, не стоит вопрос доверия. Вот я сказала, вы будете очень рациональны. Это вы можете где-то хитрить. И вы знаете, вам такую тактику нужно продолжать. Иначе, как только вы перестаете это делать, вы тут же имеете риск соскользнуть на какое-то ненужное доверие и попасть в просак, когда вами будут либо манипулировать или пытаться, либо когда вы можете буквально вложиться, ну, за счет уговоров, вас могут уговорить, вложиться деньгами, а сами остаться с нулем. Пятерка Пентаклей– это материальный недостаток или недостаток положительных эмоций. То есть в конечном итоге для вас будет важно не повторить вот этот очень сложный опыт. А риск будет. Значит, как и есть люди в вашей жизни, это точно, которых вы не можете отменить. Вот я говорила о близких. Пусть это у кого-то, ну, близкий человек, у кого-то дети или еще какая-то история, может быть, родственник. Вот вы участвуете в жизни кого-либо, но значит определить процент вашего участия или участие по времени, или насколько долго, глубоко вот, да, вы готовы застрять в этой работе или в вашей помощи, вот в чем-то, понимаете? Иначе, если вы не проведете какие-то параллели, есть риск опять повторить какую-то
ошибку, понимаете, куда вас заведет судьба. Нам, правда, судьба не один жизненный экзамен. Это мы думаем, что ну все, уже какой-то предыдущий период закончился, теперь светлое будущее, ничего подобного. Нам очень часто по нашим ошибкам эти экзамены судьба повторяет, как будто на прочность и выдержку. Забыли мы или еще помним, и вот что-то подобное может проигрываться. Нельзя ослабить хватку. Ну, куда же вас еще заведет судьба? Вот этот аркан отшельника. Мгм. Ну, наверное, становление магом. А магами не рождаются, ими, мои дорогие, становятся. И у вас нет другого выбора, как стать этим магом. Маг– это практик. Маг– это реальный человек. Это не тот, хоть мы говорим магия, да, волшебство. Да нет, это просто он свою идею и цель умеет воплотить в реальной жизни. И если мы поставим, вы, мои дорогие, кто смотрит и досмотрел вот до этой карты мое видео, и если вы поставите цель, поверьте, вы найдете 1001 способ добиться ее. Пусть вы обойдете острые углы, какие-то, ну, может быть, соломоновые решения, компромиссы примите, но будете отталкиваться, чтобы себе не навредить. А у вас по-другому никак нельзя, потому что либо вы будете магом, и вот в таких хладнокровных энергиях, либо вы повторяете опять прохождение пройденного, то, с чего мы начали. Нет другого жизненного фарватера, кроме как этим магом стать. И куда же вас заведет судьба? Солнце. Мне нечего добавить. Это новое качество жизни. Это когда сбываются наши мечты. Это отчасти это карта нашего эго. Эго, ну, тут, конечно, с эгом нужно быть. Наше эго иногда не в ту сторону нас уводит, и маг, он очень хладнокровен, он не позволяет себе вообще никаких эмоций. Не те, которые, знаете, восторженные, с большим плюсом, он себя охлаждает так внутренне или говорит, стоп, не торопись, давай-ка так, более рационально, а то тебе сейчас эмоции, даже плюсовые какие-то, они затмят тебе глаза, и сейчас ты тут с места в карьер куда-нибудь ринешься. Ну и точно так же, как какого-то недостатка не должно быть, не должно быть сомнений. Поэтому вот такое ровное, опять же, хладнокровное отношение к реальности. Практика, еще раз практика, ну как критерий истины, наверное. А истину уже отшельник– это тот философ, который все знает. Это к нему обращаются за тем, чтобы решить какие-то сложные вопросы. И тем не менее, солнце– это всегда радость, это новое качество жизни, это исполнение ваших желаний. И тогда, кто знает, на последующие полгода, вот, то есть исполнение желаний, это правда, оно у вас будет, усиление ваших позиций. И, может быть, как только вы начнете более вот так непредвзято относиться к событиям внешним или непредвзято относиться к людям. Может быть, с определенной долей спокойствия душевного или здорового равнодушия оценивать те обстоятельства, которые вас окружают. Вот вы становитесь магом. И тогда еще на полгода, 8 месяцев вам нужно приложить какие-то усилия, чтобы укрепить вот эти позиции мага, чтобы окончательно достичь благополучия, изобилия, процветания. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые подписчики и гости канала. Буду благодарна вашим комментариям. И будьте счастливы, будьте любимы всегда.